Привет-привет, это Музняшки, и мы находимся в арт-мастерской Худграф, где проходят выступления группы «Камин». Это место выбрано не зря, ведь направление группы – арт-рок. Так что давайте погреемся у рокового арт-камина. Глеб, почему ты выбрал такой экзотический для рок-группы инструмент, как виолончель? Ну, тогда мне было 7 лет, когда я начинал, поэтому я особо не помню, почему я так подумал, но дети в таком возрасте много ощущают и чувствуют, и вот я чувствовал, что это мое, что я должен этим заниматься. Что тебе дает сейчас игра с группой «Камин» и почему ты играешь именно здесь? Игра с группой «Камин» — это для меня все. Они моя семья, с ними я расту, с ними я учусь, с ними я дарю музыку и чувствую, живу, и все. С ними я весь. Только он твою душу во сне потревожит, а на утро наставит как облик мечты. Антон, ты фронтмен группы «Камин». Расскажи, с чего все начиналось? Все начиналось с того, что я закончил музыкальную школу, еще мне было 14 лет, и захотел научиться играть на гитаре. А потом думаю, может быть, попробовать что-то сочинить. Ну, что-то начало потихоньку получаться. Хотелось сделать какой-то нестандартный формат, к которому мы сейчас стремимся, и как бы нестандартный состав. Я долго сомневался, какой инструмент мне нужен, какой не нужен. Вот. Вот на данный момент это так, как оно есть. Потому что сегодня я увидел хиповую танцу. Сколько уже существует группа «Камин» и какие ее перспективы ты видишь в ближайшем будущем? Группа «Камин» существует около 1,5 лет. Перспективы. Я считаю, что данное направление авторской музыки может быть востребованным для современной молодежи, возраста где-то от 18 лет и, в принципе, может до 30, может даже и больше. Он жил в боях, в тоске, в пыли, владел мечом, почти играя, пройдя от края и до края, и написал об этом стих. Но что мог знать о других, проснувшись в доме самурая? Улян, ты единственная девушка в мужском коллективе. Как ты себя чувствуешь? Отлично. Я привыкла быть в мужском коллективе еще с детства. Меня воспитывал брат в большей степени, поэтому мне комфортнее себя чувствовать среди парней, наверное. А к тебе относятся как-то вот более бережно или все-таки ты здесь свой парень? Свой парень.
А с художественной точки зрения, насколько обогащает игру именно вот такое разнообразие экзотических, как для рок-группы, инструментов? Тембрально очень обогащает в первую очередь, во вторую очередь в плане аранжировки, то есть можно интереснее работать над обработкой самой материала. И в-третьих, каждый музыкант, он что-то сочиняет, то есть он принимает непосредственное участие в сочинении музыки. И чем больше мнений, тем оно лучше получается. На этот раз группа «Камин» выступала не одна. В качестве приглашенных гостей к ним присоединились друзья Гагарина. Они музыканты настоящие, профессиональные. Они учатся в Глиера. Они очень достойную музыку играют. А с кем еще, кроме как не с ними? В начале концерта я говорил про любовь к восточной тематике, так вот как раз песня на текст Тамары Хаяма.
улица не след. Будь рад, что нынче нам сияет солнце цвет. Ведь завтра мы навек уйдем и нагоним тех, что все ушли за 8000 лет. Спасибо. Круто! С вами была группа Камин. Спасибо. До новых встреч!